я руководитель, мой спонсор Войка Светлана. Я хочу поделиться результатами своего, э, своего потребителя. Э, женщина к нам пришла э, 78 лет. Ну, когда она увидела, что это новая жизнь, она говорит, да, я уже знакома с этой компанией. У меня, говорит, есть дома продукция нашей компании, вашей, говорит, компании. Э, э, началось с того, что ну, проблемы у нее, конечно, вы знаете, если бы ее были видеть, в каком она состоянии пришла, вот Лена Скипа сидит, она мне не даст обмануть вас, мы думали, ну что с ней можно сделать? Она тяжело дышала, у нее были там проблемы с кишечником, она говорит, я не могу выйти из дома, не могу пойти даже в сберкассу заплатить за квартиру, а я живу одна, я же не буду кого-то напрягать, там просить соседей. Ну что, мы подобрали программу, такую как бы вот как скорая помощь. Там было, значит, капсулы с алоэ, так по памяти, сорбифлор для сердца, поскольку у нее вот такой вот типа как аритмия, тахикардия, проблемы с печенью. Начала принимать продукцию, через неделю, видимо, ей ну, как бы стало легче, мы же все время на контроле видимся на созвоне. Буквально через неделю, куда наша пропала, Ольга Васильевна, поехала в гости. И причем это не по городу, а это Мироновка. В общем, на электричке это было довольно-то далеко. Думаю, ну надо же, человек вот не выходил из дома. В течение месяца она принимала исправно продукцию. Хочу рассказать такой факт, она нас пригласила домой, а дома была дочь. И когда она узнала, что мама пользуется продукцией «Новой жизни», она начала ругаться и говорит, я тебе запретила этой компанией пользоваться, а ты почему пользуешься? Тебе же это не помогает. Ну, почему не помогает? Несет это Ольга Васильевна коробку, у нее там все продукты, как она два года тому назад купила, и э, она не пользовалась. Все полное, знаете, все заполненное. Ну, естественно, нужно будет помогать, если он лежит там в коробочке. Ну, э, потихонечку мы так с дочкой объяснили. Ну, как-то она доверилась дочке нам и говорит, вот я этим девчатам тебя доверяю. Э, окончательно дочь убедилась, когда у мамы э, сердце, а причем она каждую весну, каждую весну обязательно ложилась в больницу, что-то там с кардио связано проблемами <с> и... Дочь говорит, ну вот толку, вот все равно в больницу ты ляжешь. И тут, когда вот гроза была в начале мая, вот такой вот погода, я немножко там голова болела сосудами, и дочка, дочка как раз была дома и попросила валерьянку, наш экстракт валерьянки, а сердечную мы так подобрали, чтобы там и пустырник, и валерьянка, фитоздоровье для нервов, в общем и для сердца, в общем, вот так вот, чтобы на крайний случай это всегда было. И она буквально, когда дочь увидела, что она 7-10 капель под язык, как мы рекомендовали, накапала, дочка, значит, маме стало легче, дочка посмотрела и говорит, да, мама, действительно, этот продукт работает. Сейчас она принимает, это уже почти два месяца, нашу продукцию, Э, чувствует себя, она вот всем говорит, ну такая немножечко как бы она скрытая, не очень эмоции свои высказывает Но э, мы так слышали, она потихонечку говорит там соседям э, Да, я же себя чувствую легче, я себя чувствую лучше И еще самое интересное, когда мы ей начали объяснять, вот почему у нее сердце болит, причины То есть начали с работы ЖКТ, печень она, наверное, часа два слушала так терпеливо, очень внимательно слушала. А потом в конце говорит, я прожила 78 лет, мне ни один доктор в больнице не объяснил, от чего у меня болит сердце. Это впервые я слышу это от вас. И теперь мы с ней договорились, и она нам пообещала действительно так, она выполняет все наши рекомендации. Буквально все строго. Мы пишем буквально там через каждому там утром, обед, вечер обязательно программа расписана досконально. Ну сегодня она хотела прийти, ну ей очень захотелось поехать в гости. Ну, мы, мы надеемся, что на следующей презентации вы ее увидите. Так, что что продукт работает. Женщина хочет зарабатывать деньги.